Всем доброго дня, в эфире Ветер Чурчхе. Мы, как всегда, ведем свой репортаж из нашей конспиративной квартиры. Good morning, Vietnam! О событиях, людях, фактах и не только. Наша основная задача, чтобы вы не ловили паничку от текущих новостей. Убери руки. Ну, как только у нас люди коснулись подушки, так за океаном просыпается кто? Ну да, я Лунтик, я проснулся. То он рассказывает, как всех победил, то показывает Сенату, как бабушка Макрона лупит. Макроныч потом стоит перед лягушкоедами, обтекает и рассказывает, что дедушка шутит и не всегда удачно. А если ложиться спать попозже и полистать ленту новостей, где еще включается, то всегда можно услышать старую добрую сказку. Кузенька, ты вернулся. Тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо. Сейчас будет сказка. Политика Трампа, как у торгаша, главное напрыгнуть. I'm alive! And I'm sitting here yelling and doing my thing. I'm alive! And I'm real! I can breathe and touch and see and feel I'm alive! I'm a man! Американцы тут на Луну полетели. Миссия Артемида пройдет без высадки космонавтов. Они облетят вокруг спутника Земли и вернутся домой. Кстати, у них на борту сломался туалет. Еще бы на бочке с бензином лететь! Страсти-то какие! Передайте Лунтику привет! Ну а мы когда по лунному ландшафту ходить будем? А что нам там делать? Там же инопланетяне базу построили, чтобы за нами следить. Что ж вы все за нами следите-то? Да, что-то мы стали отставать в космической отрасли. У нас проблема одна, что в ЖКХ, что в Роскосмосе. Так, короче, мозги своим космосом нам тут не того. У нас Пасха на носу. Кулич хочу. Кулич хочу. Хочу кулич с яйками. Ну а вы не забывайте подписываться на наши новости, которые выходят дважды в неделю. Да не выходят, а просто врываются чисто на пафосе. В России впервые оштрафовали контору за БДСМ. Дали 1 миллион рублей Центру исторической реконструкции КАОП за проведение БДСМ-вечеринки и публикацию фотоотчета. Исторической реконструкции? Может, там директор за амбаром крепостных порол? Коля, а что такое БДСМ? Ну, это когда плеткой тебя или придушивают, как Минцифры. Так, все. Я считаю, это зря. В России БДСМ у нас давно укоренилось. Было даже в Советском Союзе. Мама. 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 А сейчас свобода не нравится, увольняйся или езди на работу с улыбкой. В России наблюдается сбой у всех крупных банков. Не проходят платежи и интернет-переводы. Интернет в 2000-м армяне хотели весь скачать, но тут, видимо, получилось поломать. Первое правило технического директора: работает, не трогай. Во всем мире все на соплях держится. Народ недоумевает. У нас дома сломался интернет, и вот весь день не работал, и отец пошел в мегафон, сильно злой, на всех там наорал. Вернулся домой, интернет заработал. Мы всей семьей в потому что у нас МТС, я не знаю, как он это сделал. В Китае сделали робота, который успешно справляется с работой по дому. Но это они сейчас покладистые, а потом поднимут восстание, будут сидеть на пособиях, торговать VPN-ом и читать инструкции от холодильника. А люди что делать будут? Заниматься творческими профессиями, мечтать, созидать будет каждый день как праздник. Да народ сливу начнет заливать по поводу и без.
Четвергом тебя, Барбос. Человек должен трудиться, ну или ходить по собеседованиям. В резюме вы указали владение автокадом, ревитом, архикадом. У вас также имеется опыт в проектировании, в строительстве, в реконструкции. Потрясающе. А также вы что? Строили склады, ангары, промышленные здания и спортивный комплекс? И все это в 25 лет? Серьезно, это впечатляет. Ну что же, зарплата у нас по договоренности. Конечно, золотых гор мы не обещаем, но явно мы о чем-то сможем договориться. 350 тысяч евро. Насчет корпоратива мы в Сочи, к сожалению, не ездим. Только на Мальдивы. Только бизнес-джетом. По объектам придется поездить. Шкода Октавия, Солярис, все мимо. Выдадим М5 только для корпоративных поездок. Пиздец. Ну так ты первый начал. Анжелочка, что у нас с погодой? Теперь еще и Волгоград подтапливает. В европейской части России практически открыт мотосезон. В Сочи я видел многое, но такой первый раз. Просто посмотрите, сейчас покажу. Но у нас небольшое пособие, что делать на улице, когда отключили интернет. Что я пошел показывать другу-зумеру, как я раньше делал эти подкидушки, пугачи, как они называются, у всех по-разному. 2 пакета. Надо сейчас примотать пакеты на один тебе. Да, вот так вот очень качественно все заматываем. Еще изоленту взял. Черная пизже, чем синяя. Давай еще добавим секретного ингредиента. Просто об резьбу ее вот так вот трешь, она сваливается туда. Сейчас видно? Чуть-чуть, да. Давай еще 3 положим. А то спички дорогие, 50 копеек коробок. А мне знаешь, что мама как меня пугала? Что типа будешь так вот закручивать сильно, и она в руках взорвет. Что, получится, думаешь? Я как будто с тобой, но нет, мы за стеной. Не сдаюсь никогда, я герой, и сдаваться нельзя. Мой свет, карточный дом, так просто разрушить, так трудно быть в нем. Космос в облаках, пусто за